привет! Вот сегодня я что-то решила высадить 12 кустиков помидор. Сегодня у нас 28 марта. У меня рассады очень много, поэтому я думаю, даже если какие-то заморозки будут, если она пропадет, то у меня будет чем ее заменить. А так, хоть посмотрим. Может быть, пораньше будут помидорки. Готовим почву под газон.